В ближайшее время в Солнечногорске появится новый завод, который уже задолго до своего появления вызвал бурные споры среди горожан. Мало кто поверил инвесторам, утверждающим, будто производство будет абсолютно безвредным и не принесет ущерба природе и жителям Солнечногорского района. Наш корреспондент Андрей Жигалин разбирался, так ли лукавы уверения бизнесменов. Еще не утихло эхо митингов горожан, протестующих против строительства мусоросортирующего завода в Хметьево и работающего завода новых полимеров «Сенеж», как вдруг очередная напасть нависла над Солнечногорском. В недалеком будущем на окраине нашего города появится завод, который будет производить декоративный бумажно-слоистый пластик. Другими словами, те самые столешницы, которые есть на каждой нашей кухне. Инвесторы утверждают, что этот завод абсолютно безопасен. Но вот как-то слово «пластик» и что-то возникает беспокойство. Естественно, что инвесторы утверждают, дескать, ничего опасного в технологическом цикле завода нет. И, разумеется, вездесущее интернет-сообщество не поверило новоявленным бизнесменам. Шутки шутками, а я живу недалеко. Недавно купил на всех домашних противогазы и респираторы. Прежде чем писать всякие бредни, сначала бы изучили технологию. В городе не пахнет, но стоит заехать с подветренной стороны от завода, как начинается. Ребята, все не так весело. Те, кто имеет бонусы от этого бизнеса, дышат другим воздухом. Да, действительно, владельцы огромного производства вряд ли будут жить в Солнечногорске. Ведь не купил же себе квартиру в Химках Ингвар Кампрад, основатель IKEA. Но есть человек, который не только всю жизнь проработал на подобных производствах, но и уже зачислен в штат нового предприятия. И вот он как раз наш с вами сосед. Когда я была маленькая, мы с папой ходили на завод. Он даже нам проводил экскурсию, когда мы были на заводе. То есть брал меня, как дочку свою, показывал, что он там сделал. И вместе с Денисом мы гуляли по заводу, смотрели территорию. Достаточно большая территория была. Гордились папой? Конечно, гордилась. Но сейчас я уже взрослая, сейчас это уже как-то, наверное, так притупляется. Тогда-то, конечно, когда ты ходишь по заводу, понимаешь, что вот это вот все зависит от твоего папы, когда там каждый человек, которого мы встречали на заводе, там говорил: здравствуйте, Александр Сергеевич, там доброе утро, очень приятно, как у вас дела. Время прошло, и теперь уже пора не отцу беспокоиться о детях, а наоборот, всей семье внимательно относиться к здоровью отца и деда. Если бы даже были какие-то сомнения, неужели бы мы туда его отпустили бы? Потом, по сути, запаха в цеху и не было. Там была проведена реконструкция достаточно сильная, там, где работал. В принципе, поэтому запахов не было, ничего не было, то есть пыли не было. То есть все как заходишь, обыкновенный воздух, разницы не было. Что на улице, что находишь, что в цеху. Примерно то же самое было. Сейчас все мысли Александра Аллилуева уже на заводе. Даже в несуществующих цехах он расставляет оборудование, думает об освещенности рабочих мест, планирует, где расположить столовую для коллектива. Сейчас ворота закрыты, но главный инженер обещал нам экскурсию на завод. И вот тогда мы разберем всю технологическую цепочку по минутам. И я вас уверяю, мы будем придираться. Андрей Жигалин, Владимир Киселев, Михаил Жубрин, телевизионное агентство Солнечногорска.